Привет всем. И сегодня мы на маленькой кухоньке. Лютик наш решила поехать дальше. Погостила тут немножко, решила до друзей в Херсон съездить. Да, вот смотрите, какие у нее там друзья будут по соседству. Две кляксы. Смешные. Ну, мы же, конечно, приехали ее провести. Гось, тебе уже грустно? Ну. Вот. Ну что, мы загружаем. Не плачет это вот. Мне уже скучно, мне уже грустно. Все, загружаем и поехали додому. Сейчас тут не успеешь оглянуться, как назад. Сейчас будет заходить. Опа. Подожди, собаки зайдут. Ножки ж короткие. Не может. Не может. Там такая ступенька. Вот. Ты, Лёчик, обернись. Все, Китя, приедешь, позвони. Позвони. Где-то здесь. Вон она. Куда-то дальше ушла. Оп, вернулась. Бо далеко поплыла, уже туда полетела. Ты хотела пешком до Херсона добежать? В общем, поехала дальше путешествовать. Салфеточка и стекло против. Да, Да. возьми. Чтобы блогер мог снимать красивые пейзажи, виды. Поплюй. Все, наша Мэри Поппинс отправилась. Смотри, с перона не упади, он скоро закончится. Тебе грустно? Вытри платочком. Пошли. А? Что? Это папаяшка на горошине. Папаяшка Не, да. горошине. Лёк уехала, а сковородка осталась. Спасибо. Спасибо. Конечно, спасибо. Ну вот. Так что память. Мы, конечно, задумали все по-другому. Принц должен быть на горошине, а папаяшка на сковородке. Вот так назвать видео. А папаяшка получился не папаяшка, он нашел это все и не поспал на ней. Вот же тебя нюх. Он будет с ней так спать. Ай. Повар спит. Да. Со сковородой.
Вот такой сюрприз. Класс. Лёлёк уже в дороге едет. До сих пор про нее тут все напоминает, да? Да. Ну, я думаю, что скоро она опять приедет. И будет опять у нас весело. У нас и так весело.